другого человека? Кто такой этот Альберт? Илья задумчиво потер шрам на левой щеке. В 90-х годах, когда я еще работал на пульте экстренной связи, у нас в городе прогремела история. Крупный бизнесмен, меценат, владелец заводов, бежал за границу от бандитских разборок. Фамилия его была Штерн. Говорили, что он уехал один, потому что его жена погибла в аварии. А вот про ребенка ходили разные слухи. Кто-то говорил, что мальчик погиб вместе с матерью, кто-то, что отец был вынужден спрятать его в местном детском доме, чтобы замести следы. В голове Анны разрозненные куски головоломки начали сходиться в единую, пугающе четкую картину. «Борис Миронов, детдомовский», — медленно проговорила она, поражаясь собственной догадке. Я читала его карту при поступлении. Он всегда подчеркивал, что всего добился сам, с самых низов. А его пожилая мать Клавдия Ивановна, она была приемной. Женщина взяла мальчика из приюта, вырастила, дала ему свою фамилию. Но кровным отцом Миронова был этот самый беглый миллионер из Женевы. «Именно», — кивнул Илья. И теперь, спустя 30 с лишним лет, сынок решил воссоединиться с биологическим отцом и его миллионами.